Скандал в Пекине. Приватный разговор диктаторов попал на видео, чего не должны были услышать журналисты. Президент приказал готовиться к войне. Армия в боевой готовности. Кто будет противником Вашингтона в новом глобальном противостоянии? Жесткий ответ Москве. Путин зовет Зеленского на личную встречу и раскрывает неизвестные ранее детали начала вторжения в Украину. Протесты в России, что заставило людей выйти на улицы и как отреагирует власть, жестко или еще жестче. Черное море задыхается. Новая экологическая катастрофа, которая способна навредить всей акватории. Эти и другие самые главные события утра четверга, 4 сентября. Самые важные и срочные новости, эксклюзивные подробности. Вы смотрите информационный выпуск «Нехта». Оперативно о событиях в России, Беларуси, Украине и мире. Раньше и понятнее других. Все, что нужно знать сегодня. Трамп приказал готовиться к войне, не начинать войну, но готовиться к ней. Американский министр обороны Пит Хексет прокомментировал военный парад в Пекине, где Си Цзиньпинь, Путин и Ким Чен Ын демонстрировали новое оружие. По его словам, сама эта картинка стала прямым последствием, цитирую, слабости прошлой администрации, которая допустила сближение России и Китая. Это было ужасным следствием недостатка американского лидерства и американской мощи. Именно поэтому президент Трамп поручил нам в Министерстве обороны быть готовыми перестраивать наши вооруженные силы, восстанавливать дух воина не потому, что мы стремимся к конфликту. Мы ясно дали это понять Китаю, России и другим, но потому, что, будучи готовыми, мы предотвращаем конфликт, мы обеспечиваем безопасность американского народа на родине. Он добавил, что США ясно дали понять и Китаю, и России, Вашингтон будет защищать свой народ и сохранять военное преимущество. В том числе речь идет о дальнобойных системах и золотом куполе, уникальной оборонной технологии, которую, по словам Хексета, Китай не в состоянии воспроизвести. При этом глава Пентагона подчеркнул, что у Трампа остаются рабочие отношения с Си Цзиньпином, и нынешняя администрация готова искать пути сотрудничества, но исключительно с позиции силы. Путин тем временем заявил, что готов поговорить с Зеленским. Конечно, если тот приедет в Москву, но это заведомо не рабочий вариант. Дональд попросил меня, если возможно, провести такую встречу. Я сказал, да, это возможно. В конце концов, если Зеленский готов, пусть приезжает в Москву. Такая встреча состоится. Зеленский жестко ответил на идею обмена территориями, о которой ранее говорил Дональд Трамп и на которую намекал Путин. На совместной пресс-конференции с премьер-министром Дании Метте Фредериксен украинский президент заявил, Украина не собирается дарить свои земли российскому диктатору. Он напомнил, что Путину никто не доверяет и никакие гарантии с ним не работают. Цитирую далее украинского президента. Он десятки раз врал. Если даже кто-то согласится на обмен территориями, кто гарантирует, что он не пойдет дальше? Никто. Конец цитаты. Но тут появляется новая реальность у Путина. Но после того, как мы по настоятельным призывам западноевропейских наших коллег отвели войска от Киева, сразу ситуация поменялась, и нам сказали, почти дословно следующее. Теперь будем воевать до тех пор, пока либо вы нам голову не отвернете, либо мы вам. Вот я не помню, говорил я когда-то это публично или нет. На военном параде в Пекине случился неожиданный курьез. В прямой эфир попал приватный разговор Си Цзиньпина, Владимира Путина и Ким Чен Ына. Микрофоны не выключили, и мир услышал, как лидеры обсуждают вовсе не геополитику, а долголетие и даже бессмертие. Раньше люди редко доживали до 70, а в наши дни и в 70 ты еще ребенок. С развитием биотехнологий человеческие органы можно беспрерывно трансплантировать, и люди могут становиться все моложе и моложе, даже достичь бессмертия.
На фоне этих слов в кадре троица лидеров, каждый за 70. Си и Путин, которым по 72, готовятся к новым срокам. Ким Чен Ын в 71 улыбается рядом, а Лукашенко тоже 71, и плетется он позади, вытирая пот. Разговор, попавший в эфир, мгновенно разошелся по соцсетям. Ирония очевидна. Лидеры, удерживающие власть десятилетиями, рассуждают о том, как прожить до 150. Но только ли ирония в этом есть? Ведь речь идет о трансплантологии среди людей, которые авторитарно управляют государствами, которые воюют или собираются воевать. Канцлер Германии Фридрих Мерц четко обозначил позицию: Путин сядет за стол переговоров только тогда, когда это будет выгодно ему. В интервью, опубликованном вечером 2 сентября на YouTube-канале Newstime, глава немецкого правительства заявил, что сейчас Кремль считает продолжение войны целесообразным, так как верит в возможность захвата новых территорий. Он будет готов к переговорам только тогда, когда сам увидит в этом выгоду. На данный момент продолжение войны, с его точки зрения, дает ему все преимущества. Он добивается территориальных успехов. У нас есть серьезные угрозы для безопасности со стороны России. Саботаж, кибератаки, повреждение подводных кабелей и многое другое. Каждый день. И это моя главная забота на данный момент. Как мы можем отразить эту угрозу? Он напомнил, что еще в конце августа предупреждал, война может затянуться на многие месяцы, а главной задачей для Берлина и Парижа остается сохранение коалиции желающих, которая оказывает помощь Украине. 28 августа, напомню, Мерц также заявил, что встреча Путина и Зеленского в нынешних условиях выглядит нереальной. В России закипает бунт против цифровой цензуры. Воронеж стал первым городом, где левые активисты вывели людей на улицы из-за запрета звонков в WhatsApp и Telegram. Официальное разрешение на акцию получили организация воронежских марксистов и сразу собрали около 80 человек. Лозунги были не только против блокировок, но и против навязываемого властями национального мессенджера Макс. На 7 сентября протесты запланированы в Новосибирске, Омске и Петропавловске-Камчатском. Пока разрешение есть только в Омске, но марксистские группы подали заявки и в других городах, включая Москву, где митинг хотят провести 13 сентября. Любопытно, что даже официальная КПРФ в августе выходила на акцию в Новосибирске против блокировки звонков. Но это редкий случай, когда партийные и внепартийные коммунисты выступают почти с одинаковой повесткой. Цифры говорят сами за себя. Опрос Russian Field показал, что блокировку WhatsApp поддерживают только 14% россиян, Telegram всего 10%, против выступает подавляющее большинство 70 и 71% соответственно. Тем временем власти активно продвигают Макс, но эксперты предупреждают, этот национальный мессенджер опаснее, чем кажется. В его политике конфиденциальности черным по белому прописана передача данных в ФСБ, МВД, ФНС и Центробанк. Разработчики на GitHub вскрыли APK-файл, исходный файл этой программы, и выяснили, что Макс получает доступ к геолокации, списку приложений и даже может записывать звук, видео и текст, вводимый пользователем, пока он об этом даже не догадывается. Черное море снова задыхается от нефти, и масштабы катастрофы старательно занижают. После аварии в Новороссийском порту нефтяное пятно расползлось уже на 350 квадратных километров. Это больше, чем весь Краснодар или Ростов-на-Дону. Спутниковые снимки показывают, что пятно густое и тяжелое. В воду утекло не менее 10 тонн топлива. А ведь еще вчера российские чиновники бодро рапортовали: утечка всего тонна, все локализовано. Пятно движется в сторону Крыма и может ударить по побережью севернее Анапы. Авария произошла 29 августа при заправке турецкого танкера. Цинизм весь в том, что государственные ведомства продолжают уверять, все под контролем. Ну, получается, экспортная артерия страны трещит по швам. Это уже вторая крупная катастрофа за 9 месяцев. В декабре прошлого года в Керченском проливе в море вылилось более 4000 тонн мазута. Тогда погибли птицы, рыбы, море стало черным, а ущерб экологии оценили почти в 85 миллиардов рублей. Сегодня ситуация рискует повториться.
Грета Тунберг снова бросает вызов Израилю и пытается пробиться в сектор Газы морем. Из Барселоны вышла флотилия из примерно 20 судов с гуманитарной помощью и 350 пропалестинскими активистами на борту, среди которых и шведская экоактивистка. На кораблях медикаменты и еда, а цель миссии заявлена прямо: прорвать незаконную блокаду Газы и открыть гуманитарный коридор. Стартовать планировали еще 31 августа, но шторм заставил вернуться в порт. Теперь же суда под палестинскими флагами официально покинули Барселону и направляются к берегам Газы. Путь займет неделю. Вторая волна флота должна выйти из Туниса 4 сентября. Тунберг написала обращение, где заявила: «Мы снова в море, мы прорвем блокаду». И это уже не первая ее попытка. В июне израильская армия задержала яхту «Маделин» с Тунберг и другими активистами на борту. Отбуксировали судно в Ашдод и депортировали участников. А в мае другое судно, которое называется «Совесть», было повреждено у Мальты в результате атаки дронов. Организаторы тогда обвинили Израиль, хотя подтверждений этому не последовало. Теперь миссия возобновляется, и активисты надеются, что на этот раз им удастся соединиться в Средиземном море и добраться до Газы вместе. В Израиле же тем временем собираются продолжать военную операцию до победного конца. Мы действуем, чтобы победить Хамас, и на этом пути вместе добились чудес, потому что сломали иранскую ось в Газе, в Ливане Хезболлу, режим Асада, который рухнул, сам Иран, который предрекал наше исчезновение угрозами. Мы устранили все вместе, а теперь еще и хуситы. Но то, что началось в Газе, и должно закончиться в Газе. Отдельное спасибо, что досмотрели до конца. Спасибо за ваше доверие. Жду развернутых комментариев, лайков и репостов. Это важно, чтобы нас становилось больше. На этом пока все. До новых встреч и хороших вам новостей.